Просьбой содействовать, остановить войну и гибель мирного населения на Донбассе. Никто же не слышит. То есть гибель людей на Донбассе — это никакая не мировая трагедия. Владимир, еще что важно. Для них это повод ввести очередные санкции против России. Президент Путин обратился к Порошенко. Буквально накануне, в ночь, было доставлено срочное письмо в Киев, в котором Путин предложил вместе с ОБСЕ гарантированно осуществить контроль над разведением тяжелых вооружений. Это арт-установки калибра свыше 100 мм, реактивные системы.